Здравствуйте, друзья! Я хочу вам рассказать, как приклеиваются монтажные площадки на ПВХ-поверхностях. Помещение, в котором будет происходить приклейка, обязательно должно быть проветриваемым и температура не ниже 18 градусов. Прежде всего, подготовьте средства индивидуальной защиты. Это перчатки, обязательно очки и респиратор. Для приклейки нам понадобится клей с отвердителем Борика емкость для смешивания клея с отвердителем, этилоцитат для обезжиривания поверхностей, кисточка для промазывания скотч для отбивки мест приклейки тряпочка трафареты которые идут в комплекте, и валик для того чтобы можно было прикатывать а также необходимый еще элемент это фен который нам понадобится для того чтобы прогреть приклеиваемые места определитесь с местом приклейки если вы хотите в будущем использовать аксессуары с парными адаптерами вам необходимо учитывать расстояние между центрами площадок 305 мм. Мы отмечаем место приклейки карандашиком. Прикладываем трафарет. Если мы хотим, чтобы у нас было все в одной линии, мы должны понимать, что вот эти вот метки – это направление нашего борта. Отметили направление, положили линеечку, провели линию, на которой мы будем также приклеивать вторую площадку, чтобы она была в оси. Мы также по линии ее приставили. Сначала налепили на одну часть трафарета бумажный скотч. Прикладываем к отмеченному месту. Приклеиваем. Таким образом мы зафиксировали. И линия у нас упала. Берем также вторую часть. Приклеиваем его сначала к трафарету. Отрываем. Таким образом мы зафиксировали вторую часть. При необходимости можно зафиксировать еще раз. Площадки, которые идут без трафарета, также отмечаются таким образом. Как мы хотим поставить вдоль, да, у нас два выреза, которые показывают, что лента будет вдоль борта. Обязательно не поперек, а обязательно вдоль. То есть считаем, что это борт. Мы также отмечаем. Нам не важно, что она не в оси. Отметили. И делаем следующую процедуру. Сначала отбиваем по линии квадраты. Квадраты потом заполняем таким образом в углах. У нас есть в нижней части монтажной площадки направление, чтобы было легче понимать, как нам будет по борту приклеиваться. Мы должны определиться, на наружу пробку клеем, либо на внутреннюю часть. Еще одна площадка, которая должна э, быть на расстоянии 305 мм. Поскольку две разные площадки, одна 140 на 140, другая 110 на 110, соответственно 110 пополам это 55 мм, э, то есть 305 минус 55 и э, 140 на 140, то есть, соответственно, 70 миллиметров. Значит, 305 минус 55 минус 70 у нас должно быть расстояние 180 миллиметров. Вот мы его должны вот здесь вот и отметить. 180 миллиметров. Тогда между замками у нас будут центровые расстояния 305 миллиметров. Теперь мы приступаем к обезжириванию. Делаем движение вовнутрь, чтобы не подорвать трафарет. поверхности нашей обежинки. Клей и отвердитель смешиваем в емкости в пропорции 1 к 20, что означает 1 мл отвердителя 20 мл клея. Помешиваем. До однородного состояния делаем промазку. Промаску делаем от краев трафарета вовнутрь. Размазываем однородным тонким слоем. На площадке мы делаем наоборот. От центра к краю. Данную площадку промазываем только по краям. Середину нам не нужно промазывать. ждем 5-10 минут. Промазываем второй раз, убедившись в том, что поверхность первой промазки не липнет. Размазываем тонким слоем. Чем тоньше слой, тем крепче будет держать. Не забываем промазывать от трафарета вовнутрь. Для того, чтобы приклеить, нам необходимо убрать трафареты. У нас есть площадки, которые промазаны по поверхности с двумя слоями клея. Соответственно, нам нужно теперь приклеить. Убеждаемся в том, как мы хотели приклеить площадку вдоль борта пробками на наружу. Для этого нужна нам поверхность площадки и Приклеиваем по поверхности, прогреть феном. Примерно подогреваем поверхность до 60 градусов. Чуть-чуть она должна липнуть при этом. Для того чтобы приклеить, нам необходимо все-таки одну руку освободить, чтобы было понятно, какая температура фена, сколько он греет. И нужно чувствовать ткань. Прикладываем и прижимаем. Если у нас есть такие валики, прикатываем валиками. Если у нас нет валиком, используем часть какого-то предмета, у которого есть хорошая, гладкая, округлая поверхность. То есть можно вот таким вот образом. Серединку придавливаем. Таким же способом поступаем с круглой площадкой. Прикладываем и прижимаем. Либо валиком прикатываем, либо рукояткой. Чтобы убрать остатки клея вокруг площадки, можно это сделать тем же этилоацетатом, которым и обезжиривали. Процесс приклейки закончен. Спустя 24 часа вы можете использовать аксессуары на монтажных системах. Thank you.